Так, начинаем новый проект. Вот такая у нас топка чугунная, угловая. Открывание угловое идет. Здесь вот место установки. Здесь будем делать такую столешницу вот на эту высоту. Сверху сделаем бетонное такое основание. Здесь станет у нас сама топка, врезка в шахту. И все зашьется до потолка суперизолом под отделку керамогранитом. Здесь подняли до отметки нуля чистого пола.